70 років тому мир та спокій нашого міста був порушений фашистськими загарбниками. Цьому передували важкі бої за лівобережну Україну, а згодом і за весь промисловий Донбас. 19 листопада 1941 року фашистські загарбники вийшли до району Білогорівки Золотарівки Волчиярівки, зайняло селище Малорязанцеве. Дійшли до передмістя Лосичанська, селище Склозаводу. Вісім місяців наші війська намагалися стримати ворожі сили на підступах до міста, але з кожним днем це робити ставало все важче в умовах нестачі, а іноді повної відсутності боєприпасів техніки продовольства. Радянські солдати героїчно захищали наш район від ворога, але противник був набагато сильнішим. У прифронтовому Лисичанську у мить змінився звичний уклад життя. Почалося формування ополчення з чоловіків, здатних тримати рушницю. Мешканці міста з важким серцем покидали його своє нажите нехитре майно. У довготривалість війни ніхто не вірив, але все виявилося набагато складніше. 10 липня 42-го року Лисичанськ, Пролетарський, Верхній та інші населені пункти опинилися в зоні німецької окупації якими були ті часи для мешканців міста та для його захисників, ми можемо дізнаватися тільки зі свідчень оборонців, яких у Лисичанську на сьогодні залишилося лише двоє. До річчя оборони міста міський краєзнавчий музей провів для молоді ряд тематичних зустрічей із захисниками Лосичанська Євгеном Камінєвим та Анатолієм Бриченко. Студентам Лосичанського гірничого технікуму було цікаво дізнатися про бойові дії, що проходили у нашій місцевості. З фільмів про велику вітчизняну війну вони довідуються чимало важливих фактів і формують свої відношення до тих подій. Я знаю, что в Лисичанске, когда оборона, были очень кровопролитные битвы, очень много наших лисичан погибло. Были известные люди, которые храбро защищали свой город, свою землю. Фильмы очень ярко нам показывают, как и что происходило в то время. И я не знаю, но это надо быть очень смелым человеком, чтобы пережить то, что было я понимаю, что наши деды, прадеды и многие другие защищали свою землю. Они хотели лучшего будущего для нас, поэтому эта тема очень серьезная для меня. Были большие кровопролитные боя. Наш плацдарм в Приволе, какие там были бои, нам рассказывали об этом. У нас у каждого в этом городе, у каждого деды, прадеды воевали. Мой дед тоже воевал, дошел от Лисичанска до Берлина, прошел всю войну. Когда бомбили Лисичанск, он выкопал землянку и спас много своих боевых товарищей. Ну, я желаю, чтобы наши лисичане всегда гордились своими дедами, прадедами, и чтобы никогда их не забывали. Начавшаяся Великая Отечественная война в 1941 году докатилась за пять месяцев до порога города Лисичанск. И Наши войска, отступая за пять месяцев, заняли оборону в районе Золотаревки, Белогоровки, Богданово, Мишаровые колонны, нынешняя территория, НПЗ, Малоязанцево, Сиквиневка, Лоскутовка и Допопасные и так далее. Оборону Лисичанска осуществляла 37-я армия. Первоначально это была 12-я армия. А затем в январе месяце 1942 года, 10 января, на железнодорожную станцию Лисичанск прибыли войска 37-й армии. И, как говорят, с вокзала поднялись на рубеж, который я вам назвал. Вот перед вами карта. Вот это все видно, в город Лисичанск, начиная с Матроска и заканчивается Пролетарском. Вот река Северский Донец, а эта сторона о которой мы будем говорить сейчас. Совхозский, Сечанский, Малоразанцево, Стекольный завод и так далее. Волчияровка, Секменевка, эти поселки. Осуществляла оборону 37-я армия, которую командовал генерал-майор Козлов. В двух армиях насчитывалось по 5-6 дивизий. То есть здесь было сосредоточено ну, приблизительно так около 40 тысяч Піхоти другої техніки Євген Каміннів єв та Анатолій Бреченко розповіли юнакам багато цікавих подробиць, де в яких умовах приймали участь в осаді Лисичанська про виснажливі бої за місто, про життя мирного населення. Я і мої священки ми вчилися воронам техніки. Після об'явлення війни, всі ми групою направились в воєнкомат. Ну, значит, вот это вот где сейчас горная техника, и, и вот сейчас там банк, а там был этот кинотеатр. Вот там был митинг такой стихийный, и проводилась запись добровольцев. Вот. Ну, наш год не призывался. Вот, включительно, 23-й год был. Значит, И нас направили на шахты. Вот вы работали до 42 -го года в Шах, шахта Мельникова. Работали по 12 часов. Вот это на шахте кило 200 кг хлеба это шахтерам. А обычно, значит, 800 грамм хлеба, значит, потому что все и шло как бы, на фронт. А на каком курсе вы учились? Вот для, для ребят это знакомо. Я спросил первое, я учился в то время на втором курсе. И один раз вас не забрали в армию, не дали повестку, и, а потом? Потом, значит, в январе месяце пришла повестка. И, значит, пополнили, значит, в дворе э, прибыла 37-я армия, 275-я 275 стрелковая дивизия, и нас направили, значит, правда, была подготовка небольшая, э, недели две-три это на стадионе. А потом направили под Мышарову колонну. Вот здесь, здесь некий переводный завод, вот там мы держали оборону. Родился вообще в Сумской области, окончил 7 классов, потом поступил в автошколу при Луках. Окончил автошколу, получил права, работал на машине. Потом поехали добровольно с Украины, на Бессарабию, когда ее присоединили к Советскому Союзу, к Украине. Поехали туда, ну как, немцы, молдаване, все, не, румыны все оттуда ушли, и надо было там работать. Там меня застала война. Начали мы эвакуироваться, и у Днепропетровской области Павлоград поступил, при, пошел я в армию добровольцем. Принял машину, шофер же был уже, и на машине так я всю войну прошел. Когда создали уже полк, хоть бригаду в Павлограде, направили наш, нашу бригаду в Лещанск шофером снова же. Штаб нашей бригады был в 10-й школе, сейчас это химико-технологический техникум. А хозяйственный взвод, для машины были, во дворе сельхозтехники. Ну, задача была у какая – подвозить мины, там лес, переправы делали, даже делали. Раненых возил, горный техникум тут был, госпиталь сюда, раненых подвозил. Ну а какие вот события, вот самые такие вот для вас памятные на, при обороне Лисичанска, вот при Мишаровых, на колоннах, как отступали? Фронт, не, сразу же фронт перекинулся через Донец? Да нет, конечно. значит, это э, наступление немцев началось это с района э, Кра Краматорска, это э, вот основная дорога, вот которая проходит на Артемовск. Вот, вот. Больше, значит, они у них такая тактика клинями большие, значит, танковые клиния, вот. Туда золотаревка, серебрянка и значит, и, то, и южнее охватывает Поэтому нашей части начали отходить. 37-я армия постепенно вот, Исаева Балка, вот здесь тоже оборону заняли. А потом уже э, в конце мая 42 -го года уже мы переправились на ту сторону. Донца и пошли отступления. Беловодск, Конезавод, Черксков, Миллерово. Я Донец тут не форсировал, а? а, мы машинами вот поехали по Пасное, Артемовск, Сталину, хоть Донецк. сейчас Донец, Красный Луч, Ворошиловград, тогда уже Луганск, Белая Калитва, там мы после себя взорвали мосты все, мы ж саперы. Саперы вообще как? Отступали последними, а наступали первыми всегда. Отступали мы, значит, должны все после себя заминировать, где что можно взорвать, взорвали. Шахты, например, не взрывали, их затопили просто. А наступать, значит, должны поделать для пехоты, для танков, проходы, разминировать и все. И вот уже в Белой Калитве взорвали после себя мост. Ну, люди, солдаты, то пешком в основном шли, а, ну, а я на машине. А обратно надо было, а уже Сталинград был зад окружен, а нам на Сталинград был маршрут. Страшно было... Вот, спрашивают, страшно на войне? Руками... Сначала страшно, а потом привыкаешь. Так же и солдаты шли вот в атаку. Вот сидят в окопах, ждут команда в атаку. Ура! Сначала вроде, а потом Пошло пошло уже механическое, забывайте за страх. Когда самолеты бомбят страшно, не знаю, где то бомба упадет. А потом уже прилучились по звуку. Если она летит, уже слушаешь, слышим, понимаешь, что она уже дальше улетит или ближе. У Каменска меня, например, когда бомба разорвалась, присыпало землей. Ну, вылез, как крот. Он вылез, а Евгению Тихнуш пришлось дважды в госпитале побывать? Я полос. Просто... Я говорю, дважды в госпитале побывали? Два, да. Да, вот так. Э -э Каждый Шесть месяцев <говорит> закован за... за так в епсу.